Продолжение 10 мая. На улице метель. Все замело снегом. Минус 5 на улице. Холодина. Вот такая весна. Снег не тает. Минус 5. Ветер такой. Там вот лес не видно даже. Вон как задувает. Натуральная метель. Пурга. Что творится? Натуральная пурга. Коптилка коптится у меня, иду в баню растоплю сейчас. Нафиг, а то бегаю туда-сюда до коптилки. Проверяю, там тут дрова подкладывают, но чтоб не горело у меня. Думаю, баню растопить сегодня, погреться. Вон что творится. Ужас. Вот и 10 мая. А где-то уже грядки садят там. Рассада уже. Какая к черту рассада тут. Я вон тоже грядки перекопал, думал, сейчас маленько они подсохнут. Прогреются, да. Посажу тот же укроп, морковку там, лук, чемок этот. Какой сейчас, когда вот оно сейчас все вот это опять растает, высохнет, прогреется, неизвестно. Короче, вот такие дела у нас тут, такая у нас вот весна, месяц май, у нас уже гроза была, и вот тебе зима пришла опять. Вот так вот. Я думал, после грозы-то уж не будет такого. Ну, кукушки не орали еще, но ханты говорят, если кукушки не орут, значит еще тепла нету. Ну, вон эти птички на гнезде, скворечники сидят. Ой, как дует. Не сладко им там приходится-то. Прилетели с югов, и тут на тебе вот такая ерунда. Ладно, всем хорошего настроения. Вот такая весна у нас. Всем пока.